Посмотрел на ютубчике, как на телефон снимать log265, и вот вышел потестить, потому что у него такой интересный эффект. Похож на прорез, но при этом он занимает столько же места, то есть не нужны никакие жесткие диски, ничего. Вот. И сейчас будут просто виды райончика, и я сгенерил еще в Суно трек на японском языке про ветер и поставлю его фоном буквально на минутку. 向かい風心に吹く